Вот сейчас я пойду вот в этот магазин. Такая акция уже неделю у меня, да. Вот с 3 марта по 20 марта такая акция. Приносишь свою старую одежду, и ты получаешь скидочный бон вот на 12,50 центов, на 12 евро 50 центов. Уже я такую акцию как-то тоже участвовала в этой акции. Обычно мне лень, но я как-то уже не поленилась и отвезла старую одежду. У меня она опять собралась. И сейчас я это сделаю. Просто очень много собралось. И сейчас я думаю, может быть, половину я сейчас отвезу, а половину в другой день. И получу 2 таких бона. Вот в этот магазин Е5 мода. И посмотрю заодно уже такие весенние коллекции. Посмотрите, интересный магазин. Он не считается супер дорогим, но он не считается и совсем дешевым. Такой хороший магазин. Но в основном как бы для дам элегантного возраста. Наверное, вот так можно сказать. Но молодых я тоже вижу. Иногда заходит там домашняя одежда, может быть, интересная такая. Вот. И здесь очень интересно. Я обычно скидки жду. В этом магазине очень часто со скидками покупаю. Так, как же нам разъединить этот листочек? Вот, посмотрите, такие вот брючки. Но я посмотрю, конечно, какой длины. Если длина подходящая, возможно, я померяю, чтобы их не подшивать. А вот сразу надел и пошел. Вот видите, какие брючки? Вот мне нравится вот здесь вот застежка и со стрелками. Вот интересные такие образы. Да, вот это уже новые. Вот посмотрите, какой образ интересный. Юбочка. Мне нравится такая юбочка. У меня есть такой фасон. И зеленый цвет. Очень я люблю зеленый цвет. Брючки зеленые. Так, брюки 69, 70 евро. И вот так мужчины. Бельгийские, европейские одеваются. Платья здесь, юбки, кофточки. Вот брюки интересные. Вот интересные очень брюки. Вот они. Надо мерить, смотреть, какой материал. Платье тоже интересно, цвет такой интересный. Джинсики. Эти дни приходят люди и приносят свою старую одежду. Я обожаю чистить свой гардероб. И у меня сейчас на весну, в общем-то, ничего такого нету новенького. Абсолютно ничего. И вот, смотрите, вот этот мешок я готовила выставить. Я ждала, когда придет такая открытка, чтобы прикрепить. Приходит листочек или открытка, когда выставлять и во сколько. И вот я собирала этот мешок одежды, прям полный, чтобы его выставить. И его тоже отвозят в такой Крингл-Винкл, где сортируется там, ну, где вот передают нуждающимся людям, как говорится. Я переложила сейчас в другой пакет, чтобы отнести вот в этот магазин. И просто у них там стоят такие коробы большие, туда бросаешь, ну, возле кассы, и тебе дают этот скидочный бон. Но столько много набралось. Вот я думаю, может быть, я разделю, но это пакет из другого магазина, разделю, половину отвезу, хотя я хочу все. Я прям не люблю. Если я уже решила избавиться от какой-то одежды, от каких-то вещей, меня очень сильно раздражает, когда они у меня дома находятся. Наверное, я весь этот отвезу. Потому что когда я попаду опять в этот магазин неизвестный, опять у меня будет одежда лежать, которую выбросить жалко, но опять будет лежать, ждать часа. Вот, да, вот ходит за мной. Ну что ты ходишь за мной? А, Фиона? Да, что ты ходишь? Ну что ты ходишь за мной? А? Фиона, иди на балкон. Иди. Давай. Вот моя сумка на колесиках. Давай, иди. Давай, идем. Посмотрите, моя батарейка здесь заряжается для велосипеда. Ну и что ты хочешь? Знаете, какое у нее такое настроение? У нее сейчас сухая еда специально для
того, чтобы следить за весом. И вот она злится, оказывается, она злится из-за этого. Покусывает, и она прям хочет другую еду. Вот сегодня заеду, куплю ей другую еду. Ну что ты, Фиона? Она опять чувствует, что я ухожу. Скажет, ну что такое? Что такое опять уходит? Мне надо идти. Мне вообще надо выйти погулять немножко. Проветриться. У тебя балкон для проветривания. Да. Ветер, друзья, ветер. Там, посмотрите, самолет. На взлетном полосе ветер. Не вижу, как. Видите, как птица мельница. Я приехала. Ветер сильный. Прямо поставлю, потому что здесь он упадет. Меня сдувает. Я стою, шатаюсь. Я думала, самолет сейчас взлетит над нами. В другую сторону. Ой! Рыба кабаджана. Огромный магазин. Огромный. Для кушать, для собак, для всех. Вот кошачьи, да? Огромный вешал. Вот я покупаю в супермаркете такую. Вот такой нету. Вот такой сейчас возьму. Две возьму. И самая любимая здесь с овощами. Алло. И иду ее любимую. Сейчас буду смотреть, две возьму. Одну такую. Рояль. Коней. Вот. Аппетит контроль возьму и для британских короткошерстных. Вот. Аппетит контроль стерилизованный. Это ее самая любимая. Вот это. Она, вы знаете, такая там злючка. И возьму для британских. Это слишком большая возьму. Вот так. Интересно. Как бы маловато. Ну, а большой нет для британских, я смотрю. Нет, вот она. Это для, да, вот для взрослых. Вот для взрослых. Ну, возьму вот так. Она один тоже вкус, она любит и вот эту любит. Это 800 грамм вместе. Ну вот. Я вот такая лохматая, с покупками. И еле обратно доехала. Меня ветер бросал в стороны. Выполняю все предписания. Здание дома маски, в лифте в маске. Все выполняю. Открываем. Все на домике висит. Фиона, ты где? Пропустила ты меня. Спала. Я тебе здесь принесла еду. И крафту принесла. Все тебе принесла. Сейчас буду распаковываться. Вот мои покупки. Вот она, ждет. Я хочу показать, вот, что я купила в кошачьем магазине. Насколько? На 23 евро 28 центов. Вот ее вот эту еду любимую, которая только в специализированном магазине. В других тоже она есть, но вот именно с овощами. Я взяла 2 пачки, 3,29, как она получается.
3,25. Так, ну взяла и вот это для британской, и вот это вот для тоже той же компании. Она тоже вот эту любит для стерилизованных и за контролем веса. Мне кажется, раньше не было, просто было для стерилизованных. Да, Фиона? И вот это 5,99. Вот это для британских 6,99, вот 400 грамм получается. И там 400 грамм, и там 400 грамм. И взяла есть травку, это вот для кошки травка, а это для меня тейм. Сейчас посажу, у меня как раз там горшочек есть с землей, что-то мне захотелось. Сейчас я его посажу, и на балконе он у меня будет расти. Цветочки хотела, но мне просто бы не смогла привезти, у меня там пару цветочков выжила. И вот для кошки, посмотри, что я тебе купила. Посмотри, для кошек травка. Она сказала, что она будет так расти. Сейчас, идем. И вот эта травка, так, вот это стоит 2 евро 5, а травка евро 75. Посмотри, что. Идем. Сейчас я тебя поставлю в горшочек. Вот такие вот покупки были для кошки. И следующие покупки отдельно сделаю сейчас, что я купила в другом магазине. Вот, бедная, соскучилась. Вы посмотрите, прям напала на траву. Вы посмотрите, аж напала на траву. Я иногда покупаю, выращиваю сама. Просто заливаешь и растет. А это давно уже не покупала. Хорошо, что я увидала. Прям заходишь в магазин, и тут же это видно. Ну все. Остальные покупки в другом видео.